Эти кадры мы снимали в январе 2011 года. Жители подсчитывали убытки и искали спасения от талой воды. С крыши чердаков она проникала в дом, заливая его внутри и снаружи. Именно с января месяца начала действовать вторая городская программа утепления многоквартирных домов. Для получения 80% софинансирования полной реновации дом должен иметь заключение энергоаудита, технический проект на основные виды строительных работ, реконструкции систем отопления, установки считывающих устройств и регуляторов. Всеми этими документами в январе располагали 22 дома, и лишь 2 пожелали участвовать в городской программе, на Кандовос 4 в их числе. Тогда старший мог только надеяться на благоразумие жителей дома, построенного 50 лет назад. Цены все равно на топливо будут расти, отопление будет дорожать. Если это сейчас не сделать, это будет большое упущение. Вот. Что скажут жители? Да. Ну, что будем надеяться, что разум восторжествует. Вот к этому я всегда призываю. Полгода Валерий Ревзин спокойно, терпеливо и настойчиво убеждал соседей в необходимости воспользоваться деньгами самоуправления. Людей, понимающих, сознательных, у нас большинство, говорят старшие подъездов. Сами разбивают палисадники, сажают цветы и ухаживают за ними. А Татьяна Пахомова поливает все клумбы. Не каждый согласится взять на себя расходы на воду. А она старается для общего блага и не ропщет. Но, как уверяют жители, главная заслуга в решении жизненно важных проблем принадлежит старшему дома. В основном всю эту работу проводит старший дома Ревзин Валерий Яковлевич. Вот. И у нас, вы знаете, и вода пунктуально, мы сдаем показания счетчиков. Он нам сделал специально объявы такие. Мы их вывешиваем ежемесячно в срок. Он очень большую работу ведет. Очень, очень. Мы довольны. Вы знаете, ведь если предложи кому-нибудь работу старшего дома, никто не хочет. А осуждать работу любят. В вопросе утепления дома жители тоже поверили Ревзину и пошли за ним. В Думскую комиссию они первыми подали заявку на участие в городской программе софинансирования полной реновации своего дома. При этом специалисты просят не путать программу с оплатой до 80% затрат на утепление только чердачных перекрытий. Некоторые, может быть, неправильно понимают эту норму, то есть они думают, что это вообще 80% от общего ремонта крыш, замены крышного покрытия и так далее. Нет, ремонт крыши, стропил и так далее, это должны осуществить жильцы за свои деньги, а вот утепление крыши до 80% действительно, да, с чердачных помещений, значит, вот утепление трубопроводов и так далее, это действительно софинансирует самоуправление. По городской программе повышения энергоэффективности многоквартирных домов предусматривает утепление чердаков, наружных стен, замену окон на лестничных клетках, реконструкцию систем теплоснабжения. Кроме того, что делается полная реновация, устанавливаются также импульсные датчики на все источники отопления, то есть практически на каждую батарею. И на каждую батарею устанавливается также регулирующее устройство. То есть у человека будет возможность, согласно то, что он считает комфортным и сколько может позволить заплатить, может в определенной мере регулировать температурный режим в своей квартире. В доме по улице Кандовос 4 68 квартир, объем работ большой и деньги нужны немалые. Ориентировочная сумма расходов составит свыше 200 тысяч латов. Но, как правило, по итогам конкурса стоимость работ заметно снижается. На сегодняшний день комиссия, рассмотрев этот объект, зарезервировала, поставила на очередь, если можно так упрощенно сказать, и зарезервировала эту сумму для того, чтобы могли бы дальше проводиться все работы, которые, так как обслуживает по ЖКХ этот объект, значит, по ЖКХ будет ответственным за проведение дальнейших работ. Предложение участников строительного конкурса закупочная комиссия по ЖКХ рассмотрит в середине августа. Наиболее выгодное по цене вынесет на обсуждение жителей. И если они дадут добро, то с фирмой-победителем будет заключаться договор. Смысла отказываться многие жильцы не видят. Другой возможности получить софинансирование на 80% у них не будет. Основная масса будет за этот вариант. Лично я да. Потому что наши квартиры, мы умрем. Я, например, уже мне к 80 годам, а мои дети получат квартиру. Почему мне не получить благоустроенную, теплую, хорошую квартиру? Я за это. В случае согласия владельцев квартир строители смогут приступить к работе в сентябре. Понятно, что часть работы вместе с оплатой перейдет на следующий год. А в этом специалисты по ЖКХ рекомендуют в первую очередь заняться утеплением чердачных перекрытий. Здесь основной источник теплопотерь.